Ну и все, пошли мы в ресторанчик отдохнуть. Да. Банкетный зал. Сегодня здесь будет свадьба. Вот, вхожу в ресторан. Вот такой зальчик. Здесь большие столы. И вот, что можно заказать. Сидим на веранде, отдыхаем. Если приспичит, конечно, смогу. Ну, Спасибо. ну, Вот мой Танюськин сидит, красоточка. Вот такой зал. У нас очень вкусный стол. Все накрыто.